Когда вы долго слушаете споры. Когда вы долго слушаете споры о старых рифмах и созвучных новых, о волнах и классических размерах. Приятно вдруг услышать за окном живую речь без рифмы и размера, простую речь. А скоро будет дождь! Слова, что бегло произнес прохожий, не меж собой рифмуются, а с проводой, с дождем, который скоро прошумит.